А, здесь, конечно. Устроили. блядь. Ага. Весовую брать. Мы вас фиксируем на видеосъемку. Да. Ну да, еще на... И на небо меня подними. Угу. Бля, как ветка ебет. Вам Да ладно, пусть горит, оставьте. да, нахуй? Потом нахуй. Сожжете весовую нормально. чего? Сожжете весовую. Дверь загорится может, блядь. Не. А если Я загорится? Может, этот нахуй, пожарную вызывать? Ну, Давайте, заодно вы ее испарите. да ну вы здесь же мало ли что, не дай бог. А зайдите вы еще туда, в комнату. А там что? Там тоже горит. Тоже капотит нахуй? Там еще хуже надо все сюда полить. Охуеть. И вы не понимаете, это весь хлам. Пиздец. А вы зажигалкой поджигали или спичками? Или бычком? А у вас есть хуй? Не, мы сами бычки собираем. Иногда. А я дам вам за хуй. Не надо. надо. Только, Мы не, бычки. только не от этого костра, пожалуйста. Ну, а я дам от зажигалки вам хуй. Да не, М, спасибо, спасибо. Значит, вы подошли с зажигалкой. Мы не курим. Сними костер нахуй. Здесь. Колыхает. Капотит, ребят. Вам спать уже пора. Это вам поселку спать уже лазить. пора. Вам уже пора давным-давно. О, Вы а чё? вон- А я с работы. А вон трусы горят, то не ваши? Мои на мне, кстати. Ага. А, все, слава богу. А то мы Отдайте переживаем. свои. Можно взайму взять. Я Нельзя. дома найду дырявый, отдам. Зашью, заштопаю, типа, там, блядь. Ой, блядь, господи. Да ладно ты, гомонить. Да у меня своих хватает. Ну, Пиздец. понятненько. Ну ладно, смотрите, чтоб ничего не загорелось. Да, пойдем мы. Пойдем потихоньку. Вы тут это, аккуратно. А где вы живете? Дома? Улица. А, улица? Улица Пушкина. Не надо мне врать. Дом Колотушкина. Салгирная? Да. Да, Просто... Киевская 25. Просто запомните, у нас все тут, кто по кайфу, с эти, блядь. Как они, сука? Как он называется? Осетинцы, ебать. Блядь, я забыл. Таджики. Кабардинцы. По кайфу. Кабардинцы. Щас. Что вы еще А, задавайте? Ну просто тут все, кто по кайфу, кабардинцы, ингуши, все тут, все с нами, чеченцы, дагестанцы, монголы, все тут присутствуют. Их нет здесь. Да, сколько будут, сколько будут. Ладненько, давайте, мы пойдем здесь аккуратно. Да, Да. мы завтра пойдем посмотрим. Да, чтобы все было ровно. Да, иди.